Несмотря на то, что в прошлом году наш город подвели 2 дома, которые не смогли завершить ремонт кровелей за подрядчика, осуществлявшего данные виды работ, в этом году мы вновь смогли попасть в программу, на которую будут выделены немалые средства. Планируются денежные средства в сумме 79 миллионов 944 тысячи 400 рублей. Областной бюджет 4 миллиона 12 тысяч 900 рублей. И наше местное софинансирование местного бюджета 2 миллиона 675 тысяч 200 рублей. Ну и, естественно, кроме того, это деньги собственников. 31 марта текущего года постановлением администрации была утверждена новая программа по капитальному ремонту многоквартирных домов. Так в утвержденный перечень вошли 25 многоквартирных домов, еще 3 попали в резервный. Планируется выполнить ремонт крыш 22 многоквартирных домов, утепление и ремонт фасадов на 10 многоквартирных домах. Инженерные системы будут заменены в 16 многоквартирных домах. И установка приборов учета будет выполнена на 11 многоквартирных домах. В программу включены 14 товарищей собственников жилья и 11 домов, управлением которыми занимается организация «Апатит и комфорт». В этом году появились и изменения, которые касаются выбора подрядчиков. Теперь проведением конкурсов будет заниматься саморегулируемая организация «Некоммерческое партнерство. Жилищно-строительное объединение Мурмана». Кроме того, если Мурманск не сможет выполнить все условия программы, то возможно выделение еще одного транша в размере 160 миллионов рублей. Правда, на всю область. Татьяна Михалкевич, Иван Пахомов, телекомпания «Альфа+».